Вы, вероятно, имеете в виду вот эту территорию? Да. Там, там где есть Ломовский э, наш источник поверхностного, водоснабжения, вот. существует зафиксированная в Анисах э, территория ландшафтного заказника и, и территория, и территория по э, правую сторону, по этапу закладывается раз. Если эта территория относится, выполняет функцию лесопарка, то, ну, в соответствующем благоустройства, без активного включения туда каких-либо сооружений, обслуживающих территорию рекреационную. Да? Ну и кроме того, нас тут лимитируют присутствие водоворотного. Да? и э, достаточно бесконтрольное расширение кладбища. Да, там водозаборник, кстати. Но на этой территории, на этой территории, которая практически без древесного, ну, без, без лесного, строя, но очень привлекательно тоже для воспитания операции, она предполагается, как и вот эта территория, что тоже не без пустого древесного нашли. как вот эта территория в районе Средневолска, как территория в районе Мальцеховского республики, как территория в районе набережной, районе... набережной Победы, в районе выхода жилого массива, которые вчера проезжали. Эти территории приводятся в режим зеленых насаждений общего пользования там, с активным включением там, обслуживающей функции. Иначе эти территории без, без э, включения Мы туда... Ну, Кажется, хорошо. Их, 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 их состояние, их планировочная и санитар... планировочная организация, их санитарное состояние, ну, требует улучшения. Пока динамики, ну, я давно знаю, что пока динамика на этих территориях надо туда привлекать. Надо туда привлекать средства и сделать и делать действительно территория рекреационная с активным рекреационным пользованием. Уровень водоустройства, повышает устойчивость этих территорий к рекреационным пользованиям. Пустая да. да. достаточно сеть дорог, Спасибо. локализованная торговля, локализованное спортивные мероприятия высоко Только улучшить состояние зеленых насаждений и атмосферы. Я вас прошу, это должно привлекать. Это хорошо, что общественность активно борется за бульвар славы. За... Общественность должна, должна безусловно, инициировать. Но она должна прислушиваться и привлекать специалистов для Ну смотрите, есть такие, такие вот, вы говорите, о водоресурсах, да, на... у нас чистили речку Шпаковую. В результате чего там появился целый остров намытый, и там построили известные нам люди свои усадьбы так, на, на несколько там гектаров. Так вот я переживаю, сейчас зажил массив Фрунзенский, который вы сейчас так красиво рассказали, что там есть и зеленые насаждения, которые постоянно подвергаются срубке мы садим, люди одни садят, другие их потихонечку уничтожают. И мы знаем там аппетиты некоторых товарищей, которые спят и видят, что там уже будут у них какие-нибудь хоромы стоять. Так вот я переживаю, чтобы после вот этой реконструкции там не появился жил массив из каких-нибудь неизвестных сооружений. Я просто имею в виду, конкретно там есть план, где его увидеть, что там, какие там дома предполагаются строить. Потому что после 2007 года мы ничего не видели. Мы только увидели потом уничтожение всего этого. Ну, компетенция генерального плана и того, и того документа, который она ограничивается функциональным зонированием территории. Это не детальный план территории. И там нету еще сети дорожек и сооружения, эксплуатации тех или иных сооружений и величины нагрузок, допустим, каких-то ожидаемого, ожидаемого объема посетителей. Это детальный план территории. Да? Это документация более подробно обложена. Следующее. Но в результате нашей работы будет сформулирован так называемый режим использования территории. Вот зона. Да. это да, да, будет в скором времени. В зонинге это территория, это территория, которую я назвал, они будут относиться к рекреационным, по законодательству, по нормативной, по нормативной нашей документации, к рекреационным с режимом использования, с допустимым видом размещения допустимых каких-то объектов, которые могут быть сопутствующие объекты, и которые могут быть там существовать в результате особого какого-то согласования. порядок согласований тоже приводится в этом документе. Это ЗОНИ. Это тоже законная стадия, совершенно которая практически генеральный план переводит на язык широкой, широкой общественности. И не надо быть специалистом, чтобы просчитывая зоне, что, что на территории можно где и при каких условиях размещать. Но ну, я так думаю, здесь это мало широкая, ну, не такая широкая публика, которая бы могла бы знать о том, что их ждет. Я так думаю, что надо такие же мероприятия провести в каждом районе города, чтобы люди понимали, что на их территории собираются делать. Потому что потом будут кровопролития, я вам серьезно говорю. Нет, средства, слава Богу, у нас позволяют нас в дискуссию, в дискуссию без потому что мы понимаем, что на сегодняшний день украинским законодательством регламентировано три вида родостроительных документации. Генеральный план зони и детальные план. То, о чем мы сейчас говорим, это вопросы детальных планов. Каждый вид достроительной документации проходит процедуру общественного Вот как раз когда на данную территорию будет разрабатываться детальный план, тогда и целесообразно привлекать широкий круг общественности, в первую очередь живущий на этой территории либо рядом с для того, чтобы обсуждать более подробно эти вопросы. Потому что в генеральном плане Физически невозможно отразить те вещи, о которых мы сейчас говорим. Это чертеж десятитысячного масштаба. Не может быть застройки, не может быть дорожек, не может быть посчитанных нагрузок на регуляционные действия. То есть это большое поле деятельности еще для наших депутатов, я так понимаю.